на слуху. На слуху. Сельхозпроизводитель должен быть достаточно эффективным в процессе производства зерна. И, к слову говоря, украинские сельхозпроизводители, они профессионалы в этом, потому что есть хорошая школа, обучение, хорошая история. Вот, научиться грамотно торговать зерном – это то, чего наш фермер по большому счету мало э, понимает и в данной ситуации э, торгуя с корпорацией ДПЗК, общаясь э, с менеджерами корпорации ДПЗК, мы постараемся наших сельхозпроизводителей поддержать и купить у них э, произведенное зерно по более высокой цене и при этом помочь э, заработать в этом очень рискованном виде бизнеса аграрной отрасли. Близько двох місяців тому світ облетіла звістка, що Україна стала основним експортером кукурудзи до піднебесної, обігнавши таким чином Сполучені Штати за п'ять місяців поточного року. Частка української кукурудзи імпортованої Китаєм становила близько 90% або понад півтора мільйона тонн. Попри непросту ситуацію на китайському фондовому ринку та світову тенденцію з дешевлення кукурудзи, Україна планує нарощувати експорт. Китай прагне понад усе гарантувати продовольчу безпеку свого населення. Україна ж пропонує якісну продукцію у великих обсягах, що максимально відповідає вимогам східних партнерів. Олексій Павленко, міністр аграрної політики та продовольства. Це програма на слуху. Я Ольга Ксьонц, рада зустрічі з вами в Україні є. Вигідний контракт із Китаєм на постачання кукурудзи. Відповідальний за нього відповідальна за нього державна продовольча зернова корпорація. А ми сьогодні будемо говорити не лише, звісно, про цей контракт. Про нього багато написано і зараз пишуть і говорять, але й про те, чому зараз йде мова про приватизацію. Державної продовольчо зернової корпорації, адже свого часу цей контракт у 2014 році фактично був провалений, але був врятований, коли відбулася зміна керівництва. Значить, державні підприємства можуть бути ефективними. Ці питання я буду ставити нашому сьогоднішньому гостю і в студії виконуючий обов'язки голови державної продовольчо зернової корпорації Борис Приходько. Здрастуйте, пане Борисе. Добрий день. Я зробила такий вступ, трошечки ввела в курс справи, тих, хто, можливо, не в курсі всього, що відбувається, із нашим справді великим, вигідним, хоча не чітко прописаним контрактом. так? То все-таки, якщо в свого часу ситуація була врятована, мені це говорить, що значить можна працювати ефективно на державному підприємстві, для чого тоді приватизувати? Любопитний вопрос. Это моя личная позиция, и она заключается в том, что частные предприятия всегда более эффективны, чем государственные предприятия, поскольку вся мировая история она говорит об этих вещах, и ДПСКУ в данной ситуации не исключение. Я абсолютно уверен в том, что если бы эта компания была частной, она была бы более эффективна. Более того, на мой взгляд, если бы... Собственником этой компании была бы международная торговая компания, которая торговала бы зерном по всему миру, с хорошим опытом, с репутацией, с контактами, то Украине было бы гораздо выгоднее от этого, поскольку, ну, я уже несколько раз, в том числе и в эфире, говорил о том, что ДПЗКУ имеет историю всего лишь 5 лет. 11 августа эта компания исполнилась 5 лет. Компания Каргил с 1865 года. Это торговая компания американская, одна из самых больших компаний мировых. Вот представьте, какой торговый опыт, какие связи, какие контакты есть у этой компании по всему миру. Может ли ДПЗКУ которая исполнила всего лишь пять лет, конкурировать с частой компанией, которая на рынке работает с 1865 года. Это несопоставимые вещи. Поэтому было бы очень здорово, если бы эту компанию приватизировала или стала акционером этой компании. Очень мощная мировая структура, которая занимается этой деятельностью. Длівний період времени і цьому могла би підняти уровень торговлі в ДПЗК на більш високий, чим він существует сейчас. Ну, власне, справа не тільки в торгові, адже а, потрібні власні елеватори, власні зерносховища. Вони є, але там невеликий відсоток справді ефективно працює. Ну, абсолютно б, поскольку. Есть предприятия, которые более эффективны в структуре ДПЗГУ, есть предприятия, которые менее эффективны. В любом случае мы говорим, что это наш актив. У нас 57 филиалов, 57 элеваторов. Эти элеваторы являются нашим конкурентным преимуществом на рынке Украины, поскольку как минимум на этих элеваторах мы можем хранить зерно и таким образом минимизировать наши количественно-качественные риски, связанные с хранением зерна. І в тому числі мінімізувати наші затрати. Пане Борисе, ну але зараз я хочу повернутися до цього китайського контракту. Чому говорить, що зараз з цим контрактом є проблеми? Но, наскільки я знаю, наприклад, один з пунктів такий трошки дивний, що ми зобов'язані постачати певну кількість кукурудзи мільйонів тонн. так? А, 5 мільйонів тонн. А, а китайська сторона не зобов'язана купити. есть цього в контракті не прописано. Як, як це виконувати? І потім, що 5 мільйонів – це занадто багато, ми не можемо стільки постачати. Є таке? Ну, а, я бы не хотел говорить в деталях об условиях контракта, поскольку это коммерческая тайна, это коммерческий контракт. Ну, просто главное, чтобы это так, чтобы это было выполнено, чтобы нам снова штрафы не загроживали, чтобы мы имели прибытки. Мы находимся в постоянном переговорном процессе с нашими партнерами. Безусловно, каждая из сторон этого контракта отстаивает свои, в том числе и коммерческие интересы. Я могу лишь сказать о некоторых вещах, которые, на мой взгляд, имеют объективный характер. Ну, например, мы четко ясно видим, что в Китае сегодня очень хороший урожай кукурузы, достаточно высокие переходящие остатки. Эти переходящие остатки кукурузы практически к окончанию этого маркетинга года предполагает составить 90% от годового потребления кукурузы в Китае. 160 миллионов тонн. Да, так? достаточно uh -huh. много. И в данной ситуации это говорит о том, что китайское правительство сейчас думает, каким образом уменьшить эти переходящие остатки. Безусловно, они очень сильно давят, в том числе и на цены внутренние в Китае. И, соответственно, рынок, который живет слухами, ожиданиями, прогнозами, он все это наблюдает, он ждет какой-то реакции китайского правительства в части ограничений возможных импорта кукурузы в Китай. И в данной ситуации рынок очень напряженный. Поэтому объективно существует большой урожай, существуют большие переходящие остатки. Объективно... То есть, есть риски, что в нас просто и не будут Да, куповать. Есть объективные угу. причины, связанные с тем, что интерес, в том числе, и к украинской кукурузе со стороны Китая, он в этом году может быть меньше. Больше того, они э, заохочуют властных фермеров выращивать и платят им больше, чем другим странам. Да, Китай поддерживает собственного фермера, э, поддерживает в том числе и очень высокую внутреннюю закупочную цену на кукурузу. Вот і таким образом фермера ферміра э, выращивать зерно і таким образом э, формірують э, продовольство безпасність, дабо ні завісні країни, ипот. звичайно. А що ви взагалі зараз можете пропонувати нашим фермерів фермерам? Э, повернемося до питання так, э, взагалі статусу державної продовольчої зернової корпорації і її конкурентів? Адже вам важливо, щоб наші фермери могли закуповувати за хорошою ціною, зберігати це зерно. Э, наскільки ви це сьогодні зможете зробити? Я, можливо? навіть наведу приклад Олексія Зубрицького, члена робочої групи з приватизації держпідприємств мінагрополітики, який доволі ну так різко висловився. От я зараз процитую. Один-два года промедления, и частные конкуренты просто вышибут неповоротливого, дряхлеющего государственного монстра с рынка. Частные трейдеры активно толкаются с корпорацией на китайском рынке. Фермеры неохотно сотрудничают с государственными элеваторами. То влажность завысят, то с качеством намутят. Будем надеяться, что призыв к приватизации будет услышан, и государственный зернотрейдер будет приносить государству не миллиардные убытки, а новые рабочие места, новые рынки для украинского зерна и щедрые налоговые часы. Занадто різко каже член робочої групи, групи з приватизації держпідприємств, мінагрополітики ну, на самом деле, отчасти он прав, тому що корпорация, корпорація в самом деле не поворотлива. Она во многих ситуациях ограничена какими-то законодательными нормами. Например, мы не можем там, организовать систему мотивации нашего персонала, которая была бы привязана там, к планам закупки зерна, к эффективности закупки зерна, как это могут сделать в любой коммерческой компании. Преимущество государственной компании заключается в том, что как минимум она может выполнять межгосударственные контракты так. на поставку зерна. Это та ниша, которая, собственно говоря, может быть недоступна для частных компаний. Я бы не говорил так критично о ДПЗК, что мы неповоротливые, что мы не конкурентные. Во всяком случае, у фермера есть один плюс в этой ситуации. Нам приходится давати более високі ціни, щоб приліч ось поток це злоб, головне, так так да, угу. на элеваторы. і в данной ситуації для фермера это плюс знову ж таки. Я міркую так: якщо державна корпорація може працювати, може гарантувати хорошу ціну, значить просто справа в тому, що був ефективний менеджмент. І зараз, власне, відбувається конкурс на керівника державної продовольчої зерної корпорації і дуже високий конкурс, дуже багато бажаючих. Ви, до речі, також подавали е... да, я подав. заявку да. е... Олексій Зубрицький, який також був гостем нашої студії, говорив, що зараз задача нового керівника буде підготовка до приватизації, тобто якраз вийти на новий рівень цього підприємства, щоб воно було абсолютно на рівних із приватними. Безусловно. хотелось бы сделать так, чтобы все-таки это предприятие начало зарабатывать деньги, начало контролировать дебиторскую задолженность, начало контролировать эффективность, поскольку сегодня не секрет у корпорации ДПСКУ очень большой объем дебиторской сдорности. Корпорации должны порядка 132 миллионов долларов за зерно, которое... Но вы что это в тот час, когда продавалось зерно офшорным компаниям, и Абсолютно теперь невозможно эти деньги повернуть? мы работаем, мы постоянно в постоянном контакте с правоохранительными органами, но, тем не менее, из этого нужно делать выводы. Например, мы сейчас запретили в рамках компании торговать с офшорными структурами. И это уже будет нарушение тех или иных правил, которые установлены в компании, дабы минимизировать риски, связанные с дебиторской задолженностью. То фактично зерно постачалось, а гроши не надходили. К сожалению, так. К сожалению, так. Плюс мы запретили работать на условиях предоплаты при закупке зерна, хотя это определенный сервис для сельхозпроизводителей, это поддержка. Мы немножко ужесточили вопросы работы с форвардными контрактами, более жесткий подход был к нашим потенциальным клиентам. Мы объявили о том, что мы это будем делать только лишь в том случае, если фермер повезет зерно на наши элеваторы. Таким образом, мы стараемся развить лояльность клиентов, которые находятся в зоне действия наших активов, я имею в виду элеваторов, по отношению к нам. И как раз форвардные контракты, предоплата в гривне, своеобразная поддержка фермера в зоне работы наших элеваторов. Ну, а что вы можете запропоновать фермерам, чтобы они шли в державную корпорацию, скажем, а не до приватных. Мы платим деньги достаточно быстро, хотя это достаточно э, уже такая установившаяся норма среди торговых компаний, которые э, покупают зерно. Э, мы нацелили наших директоров элеваторов и персонал элеваторов, чтобы э, Объективные были показатели при приемке зерна по влажности, по ссору, таким образом, чтобы сельхозпроизводитель был доволен э, теми цифрами э, зачетного веса зерна, который он привезет к нам на элеватор. Чтобы минимизировать э, человеческий фактор и влияние человеческого фактора на эти вещи, мы установили программные продукты по системе управленческого учета движения зерна на элеваторах. И таким образом развиваем... Лояльність клієнтів по відношенню к нам і степень довіри. тому що в торговлі зерном очень важливе значення має довіря поставщикам по відношенню к своєму партнеру. Ну, а дивіться, торгувати з іншими країнами це означає, що фахівці, які це роблять, мають бути дуже високого класу. Ви самі сказали, що десятки років в історії налічують інші корпорації, які займаються цим у світі, наші трейдери. Они учатся за кордоном, они уже научены там. Кто эти люди? Сколько их? Вы абсолютно правы. Это ключевое лицо в любой торговой компании. Трейдер – тот человек, который анализирует рынок, тот человек, который строит ценовые прогнозы, тот человек, который занимает ту или иную позицию с зерном. И, к счастью, в нашей команде есть несколько молодых людей, которые достаточно агрессивны с точки зрения обучения. Так. А, да, я стараюсь а, а, поощрять эти вещи. Мы вот буквально на протяжении последних четырех месяцев а, прошли курс обучения по а, ценовому прогнозу а, графиков а, ценовых а, фьючерсов на аграрное сырье. Я стараюсь этих молодых людей отправлять на всевозможные конференции, где они могут иметь возможность познакомиться со своими коллегами. Но, одним словом, это такой, знаете, молодой золотой запас, вернее, запас, запаса золота, которое нужно еще, в общем-то, начистить, чтобы оно ярко блестело. Но потенциал у этих ребят достаточно высокий. Хотя вы абсолютно правы, к сожалению, в Украине нет возможности получить подобного рода образование. И, мы пожалуй, просто не были интегрованы в эти световые процессы. А сейчас нас, мы должны очень быстро надоложиваться. Да, это. абсолютно вы правы. И, к сожалению, ну, невозможно получить вот подобные навыки где-то в каком-то вузе или в какой-то бизнес-школе. Поэтому здесь все передается из уст в уста. И тут люди получают определенные знания с от более старшего поколения, которое имеет более высокий опыт в этой торговле, от общения с подобными людьми. Но хочу еще раз отметить, что вот та молодая команда, которая есть в корпорации, которая занимается этой деятельностью, это их центр ответственности, она достаточно, на мой взгляд, компетентная уже. И самое главное, что они очень агрессивны по отношению к получению новых знаний. До речи, а сколько таких трейдеров в корпорации? У нас и что значит молодая? Який век этих людей? Вы будете удивлены, но возраст приблизительно 25 лет. То есть ребята очень молодые, но при этом очень, очень, очень уже компетентные, на мой взгляд. Нашим гостем сьогодні був Борис Приходька, виконуючи обов'язки голови правління державної продовольчо-зернової корпорації України. Ми говорили про те, як працює це державне підприємство, про тонкощі цього бізнесу. Ну і наскільки доречно приватизувати державну продовольчо зернову корпорацію? Випуск провела Ольга Ксьонсь. Я дякую всім, хто був з нами. Дякую нашому гостю. На слуху, на слуху.